Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня 15 декабря, воскресенье. На моем канале новый влог. Сегодня я еду в Питер и сейчас вот как раз буду собираться и выходить. Я уже в Питере, как вы поняли по предыдущим кадрам, отдохнула. Я дома была где-то в половине 11 уже, отдохнула. Конечно, меня уговаривали пойти погулять, но, честно, мне никуда не охота сегодня. Хотя предлагали на самокате, но на самокате я тем более не хочу сейчас. В общем, как-то так. Любимый меня увидел, говорит: ты чё, типа так себя довела, превратилась в дистрофика, типа ты можешь хотя бы сегодня поесть? Я говорю, я сказала, что буду есть то, что я ем, я не хочу, с этого все и начинается, что один день позволить себе, я, во-первых, не хочу, помимо всего прочего, больше пускать в свою жизнь ни соль, ни сахар, мне это не интересно. И пошли покупать продукты. Во-первых, сеть магазинов «Семья», там меняется начальство, и сейчас магазины в Питере стоят полупустые. По крайней мере, 2 магазина в районе Электросилы, и все полупустые. Это кошмар. Пошли в Дикси. Он мне говорит, я там что-то взяла. Он говорит, вот селедка дома есть. Я говорю, я это не ем. В общем, ладно. Выслушала все. Но зато смотрите, что у меня есть. Что мне подарили. Я даже не знаю, эта книжка вышла, но я не знаю, есть ли она уже в продаже или нет. Потому что, когда она вышла, я через неделю посмотрела в магазинах, пока ее еще не было. Это точно. Но у меня она уже есть. Андрей Зинчук «С волшебным удовольствием». И художник Ольга Маркина.
А вот до этого была книжка, я показывала в твердой обложке. Ну, в общем, другая книжка, и вот сейчас это вышло. Здесь, ой, прошу прощения, фокус. Снимаю без штатива, надо было, конечно, ну, можно здесь где-то лежит. И я маленький взяла. В общем, вот такие иллюстрации. Художник тоже очень классный, хороший. У нее такие, знаете, очень-очень добрые, знаете, а-ля советские такие иллюстрации. И вот новогодняя и книжечка такая классная. Вот. Вот такой был мне сюрприз. Очень приятный. Вообще оформление очень нравится. Ну, честно говоря, если бы я раньше увидела в продаже, я бы ее купила чисто, так сказать, поддержать и кому-нибудь в подарок. Ну, подарили. Мы уже погуляли, я очень замерзла. Ну, сейчас уже будем ложиться спать. Если видео понравилось, не забывайте ставить лайк, подписываться на мой канал. Спасибо всем за просмотр, всем пока.